Так, закрой глаза, закрой, закрой, закрой глаза, закрой. Да, закрой глаза. Так, закрой, да. Так. Опача, фотопортал. Тарасенко Евгений, есть здесь? Нету. Нету. Ждем. Ну, неинтересно, да. Человека нету. Нет. А мы это разыграем еще раз? Это неудобно первые два зажигать. Первые два отложили, да? Ну давайте договоримся так. Если все-таки 500 гривен попадает в автопортал а его нет, то мы все-таки будем его разыгрывать здесь. Да, правильно? Да, да, да. Потому что правильно. это, ну, как бы, мне не сильно интересно. Я хочу видеть счастливые глаза по получению этого приза. Итак, 500 гривен. Дети, напряглись. Последний розыгрыш. Давайте. Каждый, кто, кто хочет, давайте. Ну. Так. Алексей, да? Ну, это не фотопортал, и этот человек, наверное, уже выиграл у нас приз. Наверное, два раза бросил, да? Нет, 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 читай. Не Муравка АД. Анатолий. Анатолий? Это кто? Толь. Нету не, Нету такого? не, Есть? А, фамилия Анатолий, а ищем, да, тут надо уже свериться, все четко, надо свериться, люди должны знать своих <связать> <связать> героев, да. Ну что, я думаю, что неплохо. Молодой человек, пока еще на работу не ходит, 500 гривен упало с неба. Я думаю, что это будет... Держи. Это вот это тебе, вот смотри сюда. Вот так, поверни. Ну, Скажи вот так, что тебе повезло. Улыбнись от Поздравляю тебя. Все. На этом все. Хочу сказать, что, чтобы вы помнили, что 18 числа будет велодень. Помните, да? 18 числа. Вот Максим является одним из организаторов велодня. Там будет тоже и розыгрыш призов, и в, э, в центре города, и за городом будет конкурс, и там будет розыгрыш призов. Так что и я буду участвовать в этих розыгрышах, тоже поможем. Так что приходите, будем дарить радость и наслаждение. Всем спасибо.